Здравствуйте, ребята, в эфире скрытая камера. Я опять приехал на речку. Сейчас будем жарить шашлычок из курицы. Слава богу, кирпич на месте. Один из кирпичей вот на месте, который я тут оставлял. Вот этот большой я еще притащил. Вот эти маленькие тоже попритаскивал. В общем, хватит. У меня где-то 6 штучек на 2 шампура. Хватит этого всего. Тут еще есть кирпичики. Потому что кирпичи тяжелые, их я не тащил. И хорошо, что они здесь есть. Сейчас надо быстро, потому что сейчас мигом стемнеет. До темноты хотя бы нужно развести костер. Погода отличная, я не знаю, 15 градусов тепла, может 20. Я одел курточку и свитер, и зря свитер одевал. Нужно было в курточке без свитера, но сейчас я курточку снял, и в одном свитере вообще шикарно. Сейчас буду показывать многие лайфхаки, которые вам никто не покажет, как разводить костер осенью, как делать так, чтобы жар не уходил туда, куда не надо. В общем, покажу все классное, только давайте быстро. Взял с собой целую сумку дров абрикосовых, тоже все покажу. Давайте на речку поглядим. Такая вот речка, тоже в принципе все на месте. Руки буду здесь мыть, потому что воду не брал, и воду тяжело, и так еле дотащил. Дрова еле дотащил, курицу. Все, разводим костер, показываю лайфхаки, потом, если что, побеседуем, поговорим, сейчас говорить некогда. Сейчас нужно работать. Нужно работать, помните про несвоевременность, да? Поэтому все нужно делать своевременно. Сейчас вот тут где-то, тут кто-то червяков копал, наверное, для этого. Все перерывали, блин, заразы. Я вот там дальше разложу. Костерок и будем делать. Давайте. Так, намастырил такое вот. Получилось, я считаю, неплохо. Для моего объема хватит. Да и не для моего объема тоже хватит. Именно длины кирпичей. И смотрите, показываю лайфхак. Дожди шли до этого, я не знаю, там сколько дней. В общем, были дожди. Посмотрите, какая почва влажная. Какая здесь влажная. И если вы будете сейчас, или я буду сейчас распаливать костер, то весь жар, или там часть, не весь жар, часть жара, может 50%, может 20%, может 30%, может 60% заберет почва для того, чтобы высохнуть. И вам на шашлыке останется дуля. Поэтому я привез, по-быстрому делал, но на мой объем опять же хватит. Из обычных банок, вот смотрите, пиво Холстен, да, люди выкинули, да, дебилы. А Виктор Алексеевич все делает с умом. Я взял баночку, расчекрыжил. И вот такие 2 листа, это из какого-то, да, тоже Холстен. И это чистый алюминий. И если бы у меня было больше времени, я бы сделал 4 листа, но я подумал, что для моего объема достаточно. Вот так вот 2, смотрите, как идеально. И еще 2, и вообще был бы очаг. Лучший очаг в мире. Там я ножик, правда, не взял, там я видел, банки валяются, недалеко, мог бы подняться еще. Но ножика нету. Поэтому, как там говорил Вилли Фок, используй то, что под рукою, и не ищи себе другое. Запоминайте вот этот лайфхак. Может быть, когда меня уже не будет, вы будете им пользоваться и будете вспоминать Виктора Алексеевича добрым словом. Такого, я уверен, никто не покажет вам. Никто не скажет, что после дождя нужно либо фольгой, если у вас есть вот эта фольга для запекания. И когда, ну вы понимаете, когда я вырезал, она была круглая, вот такая, скомканная. Просто как бы сворачиваете ее назад, в обратную сторону, вот так вот. И она становится ровной. Все более-менее. Сейчас дровами придавится. Все, разжигаем. Нужно работать. Так, ребята, показываю объем дров. Вот это была полная сумка дров. Посмотрите, я сделал такие щепочки. Это из клена, из кленовой палочки. Сделал такие щепочки. Ну, поняли, да? Раздолбил ее на части, распустил, можно так сказать. Вот это черешня, черешенка, вот это абрикоска, это абрикоса. В общем, все абрикоса, и вот тут чуть-чуть черешни. Я думаю, хватит. Вот такие кленовые палки я распустил, вот. И будет щепки, которые будут загораться. Поджигать будем такой вот туалетной бумагой, экономичная, видите, эконом-стандарт, Виктор Алексеевич не жирует, экономная бумага, все экономное, все по 7 или по 6 гривен по акции в Авроре. Хорошая бумага, не такая, не мелкая, я вам сейчас покажу от мелкой,
от противной. Вот эта жена купила, вообще сэкономила. Мальва, украинский стандарт. Она такая, знаете, тонкая, она рвется, когда ты ее только в руку берешь, она уже рвется. Ну что это за бумага? Это гамно. Бумага должна избавлять от гамна, а это она сама по себе гамно. Такую никогда не берите, Мальва. Вот 100% нормально. Есть, конечно, лучше, качественнее, но 100% из дешевых самое лучшее. Так. Еще чаем будем разводить. Я потом буду добавлять Кения. Будем вот такой зубной пастой Сцанина. Тоже будем это использовать, чтобы сразу загорелось, понимаете? Так. Мне надо вторая рука, чтобы это разодрать. Сейчас наложу кучу, потом покажу. Все, наложил вот такую кучу. Надеюсь, загорится. Еще таких веточек подбавил. Тут вот нарвал вот здесь. И травычки. Сейчас будем поджигать. Надеюсь, загорится. Потому что 28 попыток у меня нету. Надо, чтобы с первого раза загорелось. Будем поджигать. Потому что 28 попыток у меня нет. Нужно, чтобы с первого раза загорелось. Сейчас одной рукой. Да что такое? Виктор Алексеевич, эквилибрист. Давай, гори. Да что такое? Поджигайся. В селе Сирена. Ой, с этой стороны еще успеем. Успеем поджечь. Давай. Конечно, побольше надо было мелких, эту еще можно было поразделебанить. Но я надеюсь, что это тоже загорится. Как-то оно вяло. Идет. Бумага это плотно сложена, что ли. Ай, какое тепло пошло сразу. Прям на меня. О! Гори. Вообще, по науке надо, чтобы вы понимали, от меньшего к большему идти. Но я там два бревна положил побольше. Ладно, все, сейчас буду подкидывать мелочь, чтобы оно не потухло. Потом покажу. В принципе, горит, но такое ощущение, что они горят, как будто бы они отсыревшие. Шипят, какого фига. Хорошо, что вот тут были сухонькие, еще такие тоненькие. Это мне помогло вот тут нижний слой сделать. А вот этот верхний слой из моих абрикосов, они же сухие, он аж потресканный. Горит как-то вяло. Может, потому что нижнего слоя мало было. Ну, то есть подложка меньше была. А жидкость для распала я принципиально не использую. Вот еще черешенка. И вот черешня вверху лежит. Некуда накладывать, понимаете? Я боюсь, что он рассыпется. Так хотя бы горит уже, пусть горит. Если что, потом еще сверху кину. Ну, конечно, надо за один раз все закладывать. Ох как. Я сам как жидкость для распаливания, да? Жидкость для розжига. Все, уже темнеет. Что я успел? Положить кирпичи, смотрите. Положить кирпичи и распалить костерок. Все, пиздок. Вот и вся любовь. Блин, вот некуда положить. Еще вот осталось сколько. Некуда положить, потому что боюсь, что рухнет. Моя пирамида Хеопса рухнет. Ой. Так. Причем все дрова уместились на вот этой моей подложке. Что-то она завернулась от жара, что ли. Что я ее так завернул нечаянно. Фу. Уходим от дыма. Фу. Ну все, теперь будем где-то минут 40 ждать, пока прогорит. Можно с вами поговорить, пообщаться. Уходим. Не буду говорить, какое число, а то будете кричать, что я скотина, выложил поздно. Но, блин, поверьте мне, сегодня уже какое-то ноября. А погода вообще шикарная. Я в кофте, в такой в мастерке.
Хотя приехал в курточке. Хорошо, тихо, спокойно, надо выбираться, потому что вот этот стресс, вот это, знаете, на голову постоянно давит из-за этой неопределенности, из-за этого всего. Ну, вы сами понимаете, о чем я. И такое ощущение, что ты как бы обездвижен вот этим стрессом. Когда выходишь, выезжаешь на природку, как-то такое какое-то все-таки спокойствие немножко возвращается. Воздухом дышишь хорошо. В мороз я не советую. В мороз не советую делать шашлыки, потому что у меня был уже опыт. Во-первых, угли быстро теряют жар. А во-вторых, самому тебе холодно, надо делать 2 костра. Один для обогрева, другой для шашлычения. И когда ты таскаешь только дрова, то тебе никакого кайфа нет. Вот я сейчас сижу с вами, да, дрова не таскаю, наложил и жду, пока прогорят. А когда ты таскаешь, ты устаешь, и у тебя нет никакого. Ты только натаскал, чтобы обогреться, а они уже заканчиваются. Тебе надо опять идти. Ой, как классно. Вот это мне не нравится, что они же сухие, я же с гаража брал. Чего они дымят как сразу? Давайте еще положим одну штучку. Вот так наверх. Хорошо. Фу. Короче, фу. Фу, зараза, не дыми на меня. Фу. Короче, сумки дров хватит. Это я уже буду знать. Сумка дров это четко. Даже он осталось. Назад заберу. Не оставлять же драгоценные чубучки, добытые таким кропотливым трудом. Гляньте, какие. Вот эта одна штучка, она тяжелая, как не знаю что. Сегодня выложил видео про вот эти находки, штативы для капельниц. И люди пишут: Виктор, выказывай свои находки, у тебя очень достойные, интересные находки. Хорошо, хорошо, услышал, понял, принял. Буду что-то интересное покажу. Оно и надо, знаете, как я вот говорю, что когда постоянно под стрессом, нужно вот такие выходы, выезды на природу. Так и у нас, когда мы постоянно с этими там сказочными героями, оно тоже надоедает, они все мерзкие, мерзопакостные, блевотные. Я же ничего не рассказываю хорошего, ни про одного из них, потому что рассказать нечего. А показывая вот это умиротворение, мне кажется, это тоже нормальное разбавление вот этого блевотного контента. Все, уже разгорелось, дыма уже меньше. А там уже все. На камеру еще не все, но глазами уже более темное, чем сейчас. И завтра дождь обещают. Завтра, послезавтра дождь. Поэтому я и выложил. В смысле, выложил. Видите, я зацикленный на видео. Выложил, не выложил. Поэтому я и сделал такую вылазку. Собака. Какая-то селянка с собакой гуляет. А на другой стороне речки другая собака гавкает на ту собаку, что с селянкой. Поняли? Вот и вся любовь. Быстрая вода,
Что? Хочешь, я уйду? Но не навсегда. Ладно, догорай. Следующим включением будет разложение, раскладка шашлычков. Блин, у меня 9 минут осталось, что-то видно, память забитая, надо будет чистить. В общем, такая мысль возникла, может быть, обзавестись все-таки бутылочкой розжига, а именно для таких срочных случаев, когда нужно, чтобы оно быстро прогорело, потому что горит архи долго. Я уже вот эти два, они толстые, я уже их боюсь даже закладывать. Все, 9 минут осталось на карте места, поэтому выключаюсь и будем уже жарить тогда шашлыки, с костром уже хватит. Костерок потрескивает, уже видно просохло, уже не дымит. Я их поперекладывал уже той стороной, которые сюда лежали. Ой, так болотцем потянуло. Этим речкой. Класс. Идиллия. Там уже темнота. Вон. Это тут у меня с подсветкой. Оазис. А там все, уже темно. Там уже темно. А здесь уже светло и тепло. Горит архи долго, я уже жду. Все, выключаю, потому что, опять же, надо беречь пленку. Такая курочка. Хмели-сунели, этот раз приправа не для шашлыка, а хмели-сунели. Но там по составу почти тоже, что и для шашлыка. Поэтому вот такой вот вид, шампурики. И сейчас приступаю к нанизыванию жарки. Все, ребятки, жар просто умопомрачительный. Прям шипит, и я не подкладывал вот эти палки. Помните, я подкладываю, чтобы повыше было в первое время. Не подкладывал, потому что хочу, чтобы все изжарилось быстрее. Заодно и посмотрим, как оно, иссушит его или не иссушит на большом жаре. Ну шипит, шкварчит. Мне кажется, запах пошел. Но запах всегда слышно со стороны. Я вот когда жарю, я ничего не слышу. А бывает, там люди подходят, ну, если жаришь там со знакомыми в лесу или где. Они говорят, блин, мы оттуда шли, так слышно. А я говорю, а я тут жарю, ничего не слышу. Класс. Видите, как работает? А эта фольга от жары стала такой гибкой, она он ее начала подкручивать. Но все равно она свое дело сделала. Идеально бы, конечно, было все вот это заложить фольгой. Вон как красиво. Ой. Шипит, рыпит. Да что вы говорите? И вот и хорошо, что я у тебя две больших чубучка не положил, потому что это было б лишним. На 6 кусочков этого больше, чем достаточно. Виктор Алексеевич. Красота в мелочах. Все, уже темно. Смотрите, там темно вообще. Ой, сейчас я сниму без вспышки, наверное, по традиции. Фу. На меня дым от курицы идет, да? Так, ребята, все хорошо, перевернул на другую сторону. Потому что тут вроде бы уже нормально. Поджарилось, шипит. Раз это самое, вот эти угольки еще так расшурудил. После того, перед тем, как перевернуть, угольки расшурудил, чтобы жар новый образовался. И все. И все по новой шипит, скворчит, жарится. То есть нормально. Правильно я сделал, что я вот эти не подкладывал сюда палки. Помните, я в каких-то роликах подкладывал, потому что жар был сильно сильный. Но абрикосы, действительно мощный жар. Абрикосы, черешня. Долго горели, во-первых, сами дрова. Сейчас шипят и шипят. Шипят и шипят. И может это я такой стал быстрый, знаете, мне хочется быстрее. Если стану в другую сторону, то дым на меня. Может быть это... стал в другую сторону, дым на меня стал. Что за фигня? Я думаю, может это я такой быстрый стал, что мне хочется побыстрее. Я тут в принципе 1,5 часа, наверное. Я забыл даже засечь, во сколько пришел.
Может, за 1,5 часа это и нормально. Костер развести и уже вторую сторону жарить. Просто хотелось побыстрее, конечно. Чем становишься старше, тем больше ценишь свое время. Ну, не во всех моментах, конечно. В каких-то моментах хочется быстрее, допустим, не возиться с едой, просто взять и поесть, а не вот так вот сидеть и ждать, пока она приготовится. А в каких-то более, которые для тебя или для кого-то другого приятные, тот человек будет хотеть долго делать эти моменты. Но все равно класс, курочка на природе. Смотрите, как если выключится запись без моего финального слова, значит закончилось место на карте памяти, поняли, да? Ну, в принципе, уже и готово. Ну, в смысле, что с той стороны еще поджарится и будет готово. Вот так вот. Посмотрите, хмели сунели поприлипала. Ой, ой. Вот эта шкура, она всегда обгорает. Так что вы не думайте, сейчас она еще просто не успела обгореть. Но я ее не ем, ее жена любит. Но она обгорает, но она спасает. Она спасает само мясо от обгорания. Вот и все. Как будто из супа достатая курица, да? С такими специями. Там рыбаки, если сидят на речке, по течению вниз, они, наверное, кончаются от этого моего запаха. И вот эти угли, они настолько живучие, их достаточно вот так вот пошурудить, и они снова как бы обновляются. Они снова как бы обновляются. И начинают греть с новой силой. Ну вот это лайфхак с жестью, конечно, офигительный. Если бы еще сюда еще 2 штучки, как я говорил, то вообще было бы все закрыто. Это мощный кирпич мне понравился, я нашел. Это не кирпич, это даже какой-то кусок стены, что ли. Такой именно бетонный, монолитный. Но преимущество вот этих кирпичей в том, что они ровные. Ты поставил на эту сторону один ровный, и на эту сторону он тоже будет такой же высоты, а этот чуть повыше вот этот. Но все равно нормально. Вот так вот жарится курочка Виктора Алексеевича. Сейчас покажу, как это выглядит без света. Смотрите. Чисто угли. Блин, 45 секунд записи, по-моему, осталось. Чисто угли. И там небо уже не видно. Все, короче говоря, я дожарил. Вроде бы, потому что место заканчивается. Если что, не прощаюсь, увидимся, до свидания. 45 секунд записи осталось, но еще, может быть, поберегу, для того, чтобы показать окончание.